Як ви думаєте, чи може віруюча людина, ну от, яка ходить зібрання, яка ходить в церкву, отак хопи відпасти? Отак просто, взяла і відпала. Чи все ж таки була якась причина? І одною з причин, напевно, дуже важливою є те, що було посіяно деяке насіння, яке сіє ворог душ людських. Гарна думка була в п'ятницю про те, що ми все маємо фільтрувати або перевіряти згідно Слова Божого. Не своїм розумом, як я розумію правильно, як хтось мені сказав, а як написано в Біблії, як написано в Писанні. Це дуже важливо, тому що насправді я так думаю, дивишся, дивишся, служитель, служить Господу, і так благословляє Господь через нього, а потім хоп, відійшов. І думаєш, і так просто можна відпасти? Але я знаю те, що Господь Він тримає в своїх, своїх руках. І Він завжди намагається показати, якщо є проблема, то Він хоче її показати. Він хоче показати, в тебе є неправильно тут. Інколи він зупиняє через певні обставини життя. Він показує і каже: Денис, от, отут в тебе не так. Одна історія в Біблії, в книзі Буття, написано про Каїна і Авеля, 4 глава. Третью верша. Спустя несколько времени Каин принес от плодов земли дар Господу, и Авель также принес от первородных стад своих и от тука их. И презрел Господь на Авеля и на дар его, а на Каина и на дар его не презрел. Каин сильно огорчился, и поникло лицо его, и сказал Господь Каину, почему ты огорчился? И от чего поникло лицо твое? Если делаешь доброе, то не поднимаешь лица, а если не делаешь доброго, то дверей грех лежит. Он влечет тебя к себе, но ты господствуй над ним». В моей жизни были обстоятельства, когда со мной поступали несправедливо. Несправедливо поступали служители, с моей точки зрения. Несправедливо поступала молодежь, с моей точки зрения. Мне было очень обидно. Я вам расскажу, ну это не в обиду молодежи, возможно, но один раз, когда я ходил, ну правда, это то, что произошло со мной, и я начал ходить в церковь, я год ходил в собрание, я такой был человек, что я сидел на последней лавочке и убегал в конце собрания. Меня тяжело было словить. Ну и тех, кто там сзади сидит, убегает, их тоже трудно поймать. Вот. Подождите, если хотите, чтобы вам подойдут. Обязательно подойдут, познакомиться. Но э, у меня возникло сильное желание сесть в хор, и я пришел, сел, ну, как бы как сел. Я подошел, знал, что хор собирается тут, репетиция вроде должна быть тут, но я не знал, можно мне садиться, нельзя садиться. Я новенький. Я сел сюда. Всю репетицию я там просидел. И никто ко мне не подошел, и после хора тоже. Я вышел и говорю, Господь, я в гости пришел. Вроде, когда в гости приходишь, тебе чай должны дать и объяснить, что тут делать должно. Ну, я же не войду в дом, в квартиру и скажу, дайте мне чай, накормите меня, давайте общаться. Нет, я в гости прихожу, и меня должны принять. Ну, как бы это нормально. Я вышел и думаю, господи, как-то тут неправильно. Сразу мысль такая, все такие нехорошие, плохие, должны были подумать. А вторая мысль пришла и сказала, Денис, а если придет это другое собрание? Ты заметишь, что он один. Сегодня ты сможешь к нему подойти. Я тебе показал, насколько это печально и больно бывает. И Бог показал того, чего мне не хватало. Теперь я знаю, приходя в собрание, что есть те, кому может быть больно, из-за того, что просто к ним никто не подошел. Бывает, что кто-то сказал, обидел меня, несправедливо. И я сразу смотрю, у меня буря начинается. Я понимаю, Бог показывает мне неправоту в брате, в сестре, Он показывает мою проблему. А откуда эта буря у тебя берется? А почему ты не можешь благословлять того, кто тебя проклинает? Любить того, кто тебя ненавидит? Ну так ведь учат Писание, значит проблема есть в моей жизни. Интересный пример, который один брат привел, если вы знаете, бочка, она складывается из досок. Она не цельная, она с досок складывается. И если вы надрежете одну досточку, как бы вы много воды туда не набирали, вода будет вытекать через эту доску. И бывает такая проблема, я могу смотреть все доски, которые хорошие, и думать, вот тут, наверное, не так, тут не так. А проблема может быть сзади, вот той досточки, которая там. Я даже ее могу не замечать. И вода будет вытекать. я не смогу набрать свой сосуд полностью. Как важно нам наблюдать над тем, что мы слушаем. Так написано в Писании, набедайте тем, что ты слушаешь, как ты слушаешь. Будь внимательным в то, что ты слушаешь, на что ты смотришь, что ты ценишь, с чем ты сравниваешь свою жизнь. Так учит Писание, так учит Библия. Я слушал братьев и мысль о том, что я замечал, есть такое слово, Бог избрал. Бог избирает. Я сидел, думал для себя, ну неужели у Бога есть вот так, вот, Денис, тебя я избрал, или Ваня, вот тебя я выбрал, а вот твою маму я не выбрал, или твоего папу, ну пускай моего, я, я его не выбрал ко спасению, ну вот не выбранный он, вот так я захотел. Вы знаете, меня всегда это удивляло, я думаю, ну как-то неправильно это. Давайте почитаем Ефесянам первую главу, 4 стишка. Так как он избрал нас в нем прежде создания мира, чтобы мы были святы и непорочны перед ним в любви. Бог говорит, э, э, апостол говорит о том, что Бог избрал меня прежде создания мира в ком? В нем, а он это кто? Иисус Христос. У Бога был предвечный какой-то особый план. Его не знали а ангелы, написано, пытались вникнуть, пытались понять эту тайну когда была Голгофа и когда был распятый Христос, ну, возможно, ад он и ликовал. Христу пришлось смириться, Христу пришлось ну, покориться вот тем обстоятельствам, в которых он был. Ведь он имел власть и имел силу. Ну, правда. Он исцелял. Он в Гефсимании молится и говорит, «Господи, тебе все возможно. Ты можешь сделать так, чтобы чаша вот эта, ну, меня миновала. Ну, ведь возможно тебе». Иисус, неужели ты не можешь, будучи, когда тебя поносят, сказать, слушайте, я такого не говорил. Я говорил о храме тела своего. Я не говорил о том, что я буду разрушать этот храм. Я говорил о своем воскресении. Неужели он не мог защититься? Местами Писания мог, но он молчал. Он понимал, ему надо исполнить, имея власть, имея силу. Ликовала толпа, люди, которые, кажется, были верующими. Не узнали, пропустили, поставили какие-то не те ценности. Иисус говорит, вы лицемеры. Он, им, он называет их, вы лицемеры, книжники, фарисеи. Написано, что Пилат знал, потому что предали его из зависти. У них была зависть, написано, они были сребролюбивыми. Они любили, когда на них смотрели, но они забыли важное в законе. Да? Вроде бы мелочи исполняли, а важное забыли. Суд, милость и правду забыли исполнить и пропустили. Вот эти сферы в нашей жизни вот бывает. Почему-то нету наполнения. Всего лишь потому, что какая-то сфера нашей жизни, вот она сломана. И мы наполняем, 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 наполняем. Оно выливается и выливается. Бог избрал. Он приготовил Иисуса Христа для каждого. Всякий, кто призовет имя Господне, спасется. Всякий. Всякий. Бог не выбрал, вот этого выбрал, того не Он выбрал всех в Иисусе Христе. Все, кто примет Иисуса Христа в свое сердце, Он его выбрал. Он уже выбранный, Он уже спасенный, Он уже предназначенный к спасению, к жизни вечной. Вот предназначение, вот выбор избрания. Он выбрал Христа, который пришел на эту землю, умер за грешника, понес наказание закона, смерть, воскрес, потому что смерть не имела над ним власти, потому что он прожил жизнь свято. И восел одесную отца, ожидая, когда мы, уверовавшие, будем с ним. И брат проповедовал. А как же поверуют, если не будет проповедник? Ну как поверят, если не будут того, кто подует послан, и кто будет проповедовать Евангелие? А кто его будет проповедовать? Мы с вами. Те, кто с Ним встретились, те, кто пережили благодать, те, кто пережили искреннее покаяние, которые про это могут рассказать. Возможно, вас многие не поймут, но для вас это истина, для меня это правда. Бог есть Бог, который прощает грехи. Я могу точно сказать, Писание говорит, Христос умер за мои беззакония и мои грехи, для того, чтобы их взять. Я это в своей жизни пережил. Вы в своей жизни это пережили. И вы можете этим поделиться. Это то, во что мы верим. Нам не надо этого стыдиться, нам не надо этого бояться. А чего бояться, если я в это верю? Чего стыдиться? Есть возможность своей жизнью показывать христианство. Это не так сложно. Если мы, будем отлич... мы будем в любом случае, если мы будем жить по Писанию, будем отличаться от того мира. Ну, в любом случае они спросят, почему так ты поступаешь. В любом случае они посмотрят на тебя, но еще и в любом случае они будут тебя обязательно унижать. И попытаться поднять их на свой уровень, это будет в любом случае сложно. Но наше дело ⁇ оставаться христианами. Я приведу вам несколько примеров. Я понимаю, что, может быть, люди, которые да, отпали, или ну, Иисус приводит пример. Скажите, пожалуйста, вот эта веточка, она живая или она мертвая? Пока живая, но скоро она умрет. Но она уже расти не будет, правда, она завянет. Даже если воду поставишь, ее потом еще надо что сделать? Привить. Ее необходимо привить. Так просто, если я тут оставлю, на следующий раз вы придете, тут уже не будет, наверное, цветочков, не будет листочков, все засохнет. Правда? Когда ты она засохнет. Да, да. Це так. Але для того, щоб гілочку можна б, вона могла далі рости. Звичайно, я згоден, це, можливо, банальний приклад, але Ісус приводить приклад цей. Він приводить з лозою. Він каже, є гілочки, які відсічені. І для того, щоб вони могли вирости, їх треба привити. Їх треба привити. Ця історія, яку Ісус розказує, записана в Євангелії від Івана, 15 глава, з 1 до 9 вірша. Він говорить там достаточно цікаві слова. Я есть виноградная лоза, отец мой виноградарь. Всякую у меня ветвь, не приносящую плода, он отсекает, и всякую приносящую плод очищает, чтобы более приносила плода. Вы уже очищены через слово, которое я проповедовал вам. «Прибудьте во мне, и я вас, как ветвь не может приносить плода само собой, если не будет на лозе, так и вы, если не будете во мне. Я есть лоза, а вы ветви. Кто пребывает во мне, и я в нем, тот приносит много плода, ибо без меня не может делать ничего. Кто не прибудет во мне, извернется вон, и как ветвь, и засохнет. А такая ветви собирают и бросают в огонь, и они сгорают. Если прибудете во мне, и слова мои вас прибудут, то чего не пожелаете, просите, и будет вам. Иисус говорит, что для того, чтобы я не был вот этой сухой веточкой, мне не просто надо лежать, мне не просто надо находиться в водичке, мне надо быть привитым. И он говорит, что это значит? Прибыть в Иисусе Христе. Это быть постоянно, да, Иисус придет, на лозе, постоянно на том, кто дает эти соки, постоянно быть вот в этих отношениях с Ним, постоянно, Он говорит, прибудет. Во мне и слова мои вас прибудут. Что значит слова прибудут вас? Я живу этими словами. Они пребывают, Я... и Слово стало плотью, обитало между людьми, полная благодати и истины. Это Слово был Христос. Он исполнил Писание, Он был этим Словом. Я приведу еще один пример. Андрей, можно тебя ко мне? Вы просто не заметите, а Он, он, он увидит. Тут семечко есть. Скажи, пожалуйста, что это за семечка? Посмотри на нее. Як ти думаєш, що це таке? Ну, як ти думаєш? Може бути, від гарбуза, ще від чого може бути. Може бути, соняшником, правда. А? Да, Молодець. Я тобі завдання даю. Посади, будь ласка, його. І коли воно виросте, розкажеш мені, що це таке виросло, добре? В Землю. Сідай, дякую тобі. А... Я не просто так це говорю. Це дуже гарний приклад того, що всякий, хто вірує в Ісусу Христа, він воскресне. Зараз ми не знаємо, що з цього вийдеться і що з нього виросте. Але якщо він буде доглядати за цим насіннячком. Якщо він його буде постійно поливати, то з нього виросте щось. Наше життя буде в небі тільки тоді, коли ми за ним будемо доглядати. Оце слово, що ми воскреснемо разом із ним, виконається, якщо за своїм життям я буду доглядати. Якщо я буду його поливати Словом Божим, якщо я буду мати особисті відносини з ним. Якщо я принесу оцей плід, якщо я прибуду на Ісусі Христі, тоді я зможу принести багато плоду. Ще одне місце я хотів би зачитати, і ми або нужди, будемо молитися. Ну, браття знають. Написано воно в Євангелії від Марка. Якщо можна, надіть Ісус з Євангелія від Луки, де в Євсемані Ісус молився, бо є зробили листочки. Луки, 14 глава, 27 до 41 вірша. Ну, ми не будемо все читати, але. Луки, 14 глава. Марка, Марка 14. Марка, Марка 14. Марка, Я до Марка 14 глава, с 27 верша. И говорит им Иисус, «Все вы соблазнитесь об мне в эту ночь, ибо написано, по ружу пастыря рассеются овцы. По воскресенье же моем предварю вас в Галилее». Петр сказал ему, «Если все соблазнятся, но не я». И говорит ему Иисус, «Истинно говорю тебе, что ты ныне в эту ночь, прежде нежели дважды пропоет петух, трижды отречешься от меня». Но он еще с большим усилием говорил, хотя бы мне надлежало и умереть с тобой, не отрекусь от тебя, тоже и все говорили. Пришли в селение в Гефсимании, и он сказал ученикам своим, посидите здесь, пока я помолюсь. И взял с собой Петра, Якова, Ивана, начал ужасаться и тосковать, и сказал им, душа моя скорбит смертельно, побудьте здесь и бодствуйте. И отойдя немного, пал на землю и молился, чтобы, если возможно, миновала его час сей. И говорит, а воочи, все возможно тебе, пронеси час сию мимо меня, но ничего хочу я, от чего ты возвращается и находит их спящими, и говорит Петру, «Симон, ты спишь? Не мог ты бодствовать один час? Бодствуйте и молитесь, чтобы не впасть в искушение. Дух бодр, плоть же немощно. Иисус знал, что в жизни его будет испытание, и для того, чтобы эти испытания пройти, он бодствовал и молился. Он пошел в Гефсиманию, ему было непросто. Написано, что пот его был, как капли крови, и будучи в борении, он прилежнее молился. Он понимал, будет борьба, будет испытание. За тебя и за меня он пошел в Гефсиманию. Ему надо было это пройти. Ему необходимы были эти отношения с Господом, чтобы потом он мог пойти на Голговский крест. Взять грехи твои, мои, остаться разделенным с Богом, потому что грех разделял его. И в конце сказать, свершилось, заплачено сполна. За тебя и за меня. Но он сегодня, как Петру, Ивану и Якову, говорит тебе и мне, бодствуй и молись чтобы не впасть в искушение, чтобы ты сподобился пройти будущих бедствий. Это очень важно. Но ученики почему-то не поняли его слов. Они не понимали, что будет перед ним, хотя он рассказывал о смерти, он рассказывал о воскресении, он рассказывал о поношениях, они не поняли слов его. Пускай Господь благословит нас пребывать на лозе, не только зная о том, как правильно поступать, но помня, что Иисус делал, чему Он нас учил, да благословит нас Господь.